в старинном зеркале стенном, потрескавшемся, тускловатом, хлебнувший всякого с лихвой, я выгляжу аристократом. И млею, и горжусь собою, и сукоризную гляжу на соплеменников ничтожных, сожителей по этажу. Какие жалкие у них телодвижения и лица, не то что гордый профиль мой, достойный с вечностью слиться. Какие подлые повадки и ухищрения у них, не то что зов фортуны сладкий и торжество надежд моих. Знать высший смысл в моей судьбе золотые предсказали трубы. Вот так я мыслю о себе, надменно поджимая губы, и так с надеждою слепою в стекло туманное гляжусь. Пока холопской пятернёю к щеке своей не прикоснусь.